Я хотел показать вам очередную покупку. Сделал Extreme, это КВМ переключатель на 4 порта VGA. Поставлялся он вот в такой комплектации. Упаковка, переключатель и инструкция. Блока питания и шнуров не было. Вот, внешнее устройство выглядит таким образом. Было две расцветки, синяя и черная. Вот, посередине имеется индикация включенных выбранного порта и кнопка переключения. В инструкции сказано, что можно переключать его с помощью комбинации клавиш, но я не планирую использовать клавиатуру и мышку с этим устройством. Значит, надо только переключать VGA порты. Вот, блока питания, как я сказал, в комплекте не было, но это очень неудобно. Ну что ж поделать. Значит, питание 5-вольтовое используется. Вот. Автоматом по наличию видеосигнала устройство не переключается. То есть, если я подам на 3 VGA видеосигнал, оно так и останется включенным на 1 порт. Но это тоже весьма неудобно. Вот, в принципе, все.